Прошло часа два. Вот почти уже казан побелел. Остались вот края два, ну, может, 2,5 часа прошло, честно говоря, особо. Время как бы я так не засекала. Вот. Даже вот видно, как он. Остались края. Эти белые вот точечки, там это от пепла. Вот. Но я поворачиваю периодически казан. Вот с этой стороны вот он у меня почти до краев дошел. Ну, в общем, как-то так. Вот это вот белое пятно, не совсем понимаю, что это такое. Но это уже когда буду мыть, тогда пойму. Пока не совсем понимаю, откуда белая точечка. Вот так вот. Вот сейчас начала обжигать края. И вот так периодически буду ее прокручивать. Вот она внутри уже беленькая вся, вот края остались только. Вот остались последние штрихи. Вот. Еще немного, и обжиг будет завершен. Ну вот, осталось еще чуть-чуть, одно пятнышко. Сейчас вот пройдем еще вот это пятнышко, и казан наш будет готов. Обжиг будет завершен. Ура! А потом остальные действия. Сейчас остынет казан и начну мыть его. В общем, где-то 3,5-4 часа, наверное. Ну, может, 3,5 часа у меня происходил обжиг. Пламя было хорошее, сильное, дров много, дрова сухие. И поэтому я думаю, что я нормально, как бы по времени нормально справилась. Казан у меня на 12 литров. Я думала, какой купить, какой взять объем. 8-10 как-то